Своя культура, свой менталитет. Где там мракобесие, необразованность? Кому? Путину. Просто никто этим не заморачивается и никто об этом не знает. Готовьтесь к пенсии, покупайте. Надо все менять в стране. Это моя личная пенсия. Как ее можно передать другому? Очень государство репрессивно настроено. Мы, работая всю жизнь, должны попираться на старости лет. Почему в России пенсия умершего человека уходит государству, а его долги родственникам? Потому что у нас очень справедливое государство. Поэтому у нас такая пенсия, на которую вообще нельзя жить. Понимаете, да? Вот мне 70 лет, я еще работаю. Но я, конечно, работаю не из-за того, что там мне пенсии не хватает. Ну, как-то... И сейчас я уйду на пенсию, я даже не знаю, сколько у меня будет. Хотя у меня 50 лет стажа. Я институт закончила в 1972 году. Вот, что я могу сказать. Остается только радоваться. Спасибо государству. Должна ли быть пенсионная реформа какая-то проведена в стране? Во-первых, вернуть года, которые у нас отобрали незаконно. А во-вторых, конечно, должна. Почему мы, работая всю жизнь, должны попираться на старости лет? Они, хотя и на Запад и оглядываются, но они бы лучше бы на свою страну и на народ оглянулись. Вот вопрос очень интересный. И все думается, когда же появится умная голова, которая поднимет и будет решать этот вопрос. Вы знаете, это вопрос, который меня не будет волновать, пока я не буду пенсией и должником. Поэтому не могу вам ничего ответить, поскольку сам с этим не сталкивался. А как же жизнь, она очень короткая. Сегодня тебе 20, а завтра тебе 50. Что поделать, жизнь она короткая, вы правы. И стоит ли о будущем задумываться уже сейчас? Стоит, но не насколько далеком, правда. Я уже об этом думала, и это, конечно, очень несправедливо. Я уж не говорю про то, что у нас от ковида умерло столько людей пожилых. В пенсионном фонде большая экономия. Могли бы эти деньги как-то перераспределить. Как вы считаете, должна ли быть проведена какая-то пенсионная реформа? И что думаете о повышении пенсионного возраста? Конечно, должна, но я на это не надеюсь. Я сама пенсионерка, и поэтому я, так сказать, до упора работала и создавала себе какой-то запас. Так что готовьтесь к пенсии, покупайте добротную одежду, обувь, покупайте постельное белье, шерстяные колготки. Я, кстати, все это делала и не жалею нисколько. Сложный такой вопрос. Наверное, так выгодно властям, я считаю. Как вы считаете, должна ли быть какая-то проведена пенсионная реформа? Конечно, я считаю, должна, и я думаю, это может решаться тем, что будут собираться петиции по внесению таких реформ пенсионных. И я надеюсь, что этот вопрос решится в скором времени. Вы этот вопрос задайте кому? Путину. Пусть он скажет это. Это он пусть решает это все. Вы знаете, первый раз слышу, скажу вам честно. Но если это так, это ужасно. Это же ваши деньги, вы их заработали, это ваша собственность. Значит, я их заработала. Подождите, если пенсию начислили мне, как ее можно передать другому? Это моя личная пенсия. Вы всю жизнь делали отчисления в пенсионный фонд. Естественно, я делала отчисления, да. Но у нас до пенсионного возраста никто не доживает, а сейчас его еще и повысили. То есть все эти деньги вы не успеваете Я забрать. пенсионерка, я дожила. Потому что нету, видимо, законодательной базы для этого, поэтому так и происходит. Собственно, на Западе выглядит все это совершенно по-другому. Пенсию получает либо вдова, либо вдовец, либо делится между супругами. Собственно, долги, как правило, тоже получают наследники и принимают решение вступать в право наследования или отказаться. Собственно, все. Как вы считаете, должно ли так же быть у нас? У нас много что должно быть так, но, к сожалению, у нас иначе. Своя культура, свой менталитет и, в общем-то, где-то мракобесие, необразованность. Почему у нас в стране пенсия умершего человека уходит государству, а его долги родственникам? Потому что государство у нас такое, настолько правовое. Вы же сами все. Вопросом сами ответили, Правильно? Вы считаете, нужно ли проводить пенсионную реформу, что-то менять в нашей стране или отменять? Надо все менять в стране. Как нам это сделать? Только революция. По-другому не получится? Не. Потому что, видимо, кто-то не разбирается в экономике. Не то, что в экономике. Не разбирается, как сделать для людей хорошо. Просто не хочет? Может быть, просто не хочет. Насколько мне известно, эти деньги они не уходят государству.
Куда они уходят? Их каким-то образом можно потом обналичивать. Кому, если человек умер? Я точно не помню, родственникам, я точно не помню, но я вот интересовался сам этим моментом, я читал документы все вот эти по пенсионным фондам, и там было что-то такое, что вот эти накопления, они в теории как бы, по всей видимости, как-то могут извлекаться оттуда, но, наверное, может, просто никто этим не заморачивается, как бы, и никто об этом не знает. Если государственный пенсионный фонд, уходит, видимо, туда, и есть же куча негосударственных, тогда эти деньги у них оседают, по всей видимости. Это, опять же, таки вопрос. С этими негосударственными пенсионными фондами вообще это очень мутная тема. Я бы вообще, мое мнение, что их надо все закрыть и оставить один, и как следует его контролировать, потому что там происходит на самом деле полная вакханалия с этими инвестициями, куда они эти деньги девают, это непонятно как бы. Какие долги переходят на родственников? Например, кредит у человека, он умирает, переходит на родственников, платят родственники. Первый раз слышу, да. Если бы, конечно, эта пенсия была бессмертной, и она бы оставалась у родственников, это, конечно, было бы идеально. Но будем надеяться, что в перспективе наше законодательство изменится, и благодаря тем, которые, как вы, перспективный специалист, который добивается, что у нас это произошло. Честно сказать, я не знаю почему, но насколько я знаю, что в Советском Союзе пенсия переходила родственникам также, да? Я не могу точно утверждать. Такая политика, что делать? Нужно ли что-то менять, делать какие-то реформы? Нужно. В принципе, нужно постоянно развиваться и работать над всей системой политической нашей страны. Я не задумывалась об этом никогда. Почему у нас в России пенсия умершего человека уходит государству, а его долги родственникам? Потому что у нас государство не для людей. Что нам делать? Мне кажется, ждать каких-то благоприятных времен для того, чтобы возникла возможность изменения. Обычному человеку вряд ли, конечно, можно что сделать. Поэтому вот так вот прям совета, что делать обычному человеку, мне кажется, вряд ли. Ждать каких-то времен, когда элиты внутри себя поссорятся, и тогда возникнет возможность у людей обычных заявить о себе. Митинги, протесты, что-нибудь такое. А сейчас нет такой возможности. Очень государство репрессивно настроено, и поэтому любые волнения, если они хоть чуть-чуть начинают затрагивать политику, они уже такие сводятся на нет дубинками.